Всем огромный привет, с вами Светлана Божина и добро пожаловать на мой канал. Как и обещала, я создала свой личный, отдельный канал, на котором планирую с вами делиться своими бьюти-находками, классной косметикой, одеждой, украшениями, сумками и рассказывать обо всем, что интересно современной девушке. Я давно хотела свой личный канал, потому что мне очень нравится показывать всякие бьюти-штучки, свои находки, потому что я как крот постоянно роюсь в интернете в поисках чего-то классного. Мне хочется об этом рассказать. Но когда я рассказывала об этом на Вечном Лете, это смотрелось немного неуместно, и многие говорили, мы подписывались на канал о путешествиях, а не на вот это все, и в этом действительно есть доля правды, я абсолютно с этим согласна, поэтому теперь у меня есть свой личный канал. Спасибо всем, кто поддержал идею его создания на стриме, на Вечном Лете. Многие говорили, классно, что у тебя будет свой канал, когда будет первое видео, накидывали идеи. Девчонки, спасибо вам большое, мне очень приятно. Огромное спасибо действительно за вашу поддержку. Я планирую создать здесь такое приятное, теплое, женское пространство, где мы будем делиться положительной женской энергией, помогать друг другу, вдохновлять, поддерживать, потому что жизнь, она действительно очень сложная, и быть женщиной во все времена очень тяжело, поэтому я считаю, мы должны друг друга поддерживать, вдохновлять, мотивировать и делиться какими-то полезностями. И это не формат монолога. Мне очень бы хотелось, чтобы мы с вами разговаривали, чтобы вы тоже делились какими-то своими советами, лайфхаками, и мы друг другу помогали, потому что вот в интернете столько всего для красоты, здоровья, молодости, но чтобы все это проверить, нужно очень много денег и свободного времени. Куда проще, когда кто-то тебе каким-то советом поможет и подскажет. Первое видео на моем канале будет про волосы. Потому что сейчас многие меня спрашивают, каким шампунем я мою, каким бальзамом, что мне нравится, что не нравится, как мне удалось отрастить волосы. Потому что, как вы знаете, раньше мои волосы были просто в катастрофическом состоянии. Я не задумывалась ни о каком уходе. Для меня просто купил шампунь, помыл, расчесал и пошел. Какие есть волосы, такие они и есть. Я еще постоянно осветлялась, и мои волосы были такие сухие, жесткие, ломкие, рваные, на кончиках, постоянно сыпались. И в комментариях мне часто писали: Света, длина это не твое, отрежь волосы, сделай короткую стрижку, носи каре, у тебя не волосы, а пакли, это какая-то мочалка на голове. И в этом действительно была правда, но я этого не замечала, для меня казалось это нормальным, потому что в моем окружении практически у всех были такие окрашенные волосы, и мы к этому привыкли, но потом, когда я начала изучать этот вопрос, слушать лекции про волосы, смотреть всякие видео, изучать косметику, ходить на уходы, я поняла, что я все делала неправильно, я не делала ничего для своих волос, и сегодня я собрала здесь все, чем я пользуюсь, что мне нравится и что на протяжении многих лет помогает мне ухаживать за моими волосами. Сейчас многие говорят, у тебя волосы такие красивые, живые, длинные, эффектные, такой красивый срез, они такие блестящие, как ты за ними ухаживаешь, ведь они такие у тебя тонкие. Да, действительно, мне не очень повезло с волосами, потому что они как паутинка тонкие, они ломкие, они очень хрупкие. Это какой-то капец. Приходится прям с бубном танцевать, чтобы все это дело не отваливалось. Главное, что я поняла, свой цвет – это красиво. Многие женщины, как я считаю, совершают ошибку. У них, допустим, проблемы в личной жизни, на работе, какие-то неприятности, и они решают кардинально сменить имидж. Идут в салон и осветляются, или там кардинально меняют цвет. Я раньше тоже такой была, мне не хватало уверенности в себе, мне казалось, что, мне однажды сказали, что мой цвет поносный, мышиный, и когда ты подросток, ты так все близко к сердцу воспринимаешь, ты думаешь, капец, поносные волосы, это же ужасно, и я просто фигачила, постоянно осветлялась, волосы были белоснежные, сыпались. Сейчас я поняла, что природа – это лучший стилист, это самый лучший художник, и у нее действительно есть понятие о красоте, и тот цвет, который дается нам от рождения, он идеально подходит к нашей коже, к нашим бровям, к нашим глазам, и лучше его
поддерживать качество своих волос, потому что красивые волосы – это здоровые волосы. Если волосы больные, хрупкие, ломкие, пушатся, то в какой бы цвет ты их ни покрась, не будет красоты. Поэтому вместо того, чтобы кардинально менять цвет волос, я для себя решила, если у меня осенняя хандра, мне хочется сделать что-то классное для волос, я иду и делаю уход. Раз в 2 месяца я хожу в салон к своему парикмахеру и делаю уход восстановления. Мастер смешивает определенный состав, там такие вот капсулки из пипетки, витамины определенные, капает, смешивает, все это мне наносят на волосы, процедура около 1,5 часов занимает, но потом волосы живые, классные, блестящие, со своим цветом, вообще не возникает желания покраситься. И даже девочки, которые сидят там на окрашивании, они мне говорят, как вам удалось отрастить такие красивые, здоровые волосы, я тоже так хочу. Да потому что мое основное кредо в уходе за волосами не навреди. Я считаю, что сохранить волосы намного проще, чем их восстановить. Если волосы уже поврежденные в хлам, то тут действительно уже ничего не поможет, только срезать, отращивать заново, это долго, сложно. Поэтому в следующий раз, когда захотите кардинально сменить цвет, сперва сходите на уход за волосами, подарите своим волосам радость. Подберите хороший домашний уход, и, быть может, через 2 месяца вы посмотрите и скажете, вау, у меня свои такие красивые волосы, зачем мне что-то с ними делать, зачем мне их подвергать вот этому риску, потом постоянно подкрашивать, ходить. Одно дело, когда я седина, да, там приходится подкрашивать, а другое, когда просто так, эксперимент со внешностью, не нужно. Я считаю, что очень красиво смотрится естественный цвет волос, здоровые волосы и немножко бликов в волосах. Мне нравятся вот эти вот светлые пряди, можно немножечко осветлить, добавить рельеф у лица, можно просто по солнышку погулять там в теплой стране после 3 часов, и волосы так вот будут переливаться без повреждений. Вот эта естественная красота мне сейчас очень нравится. Что касается домашнего ухода, вот уже много лет, а точнее 10, я пользуюсь косметикой Ланза. Вот она у меня здесь стоит на первом месте, золотая медаль на пьедестале моего ухода за волосами. Эту косметику мне посоветовал парикмахер, она шикарная, невероятная. Ее, конечно, сложновато достать, это американская косметика, она вот так вот просто в магазинах не продается, нужно заказывать, но это того стоит. Я заказываю большие объемы, она расходуется экономно. У меня вот такая серия восстановления, увлажнения, Таману, крем-шампу и вот бальзам. Вот, посмотрите, такая у них голубая линейка, это для сухих, тонких, осветленных волос. Делает волосы блестящими, мягкими, шелковистыми. Знаете, очень часто косметика подставляет нам подножку, так сказать. Она классно работает первые 3 месяца, потом как-то волосы к ней привыкают, и уже не то. И ты думаешь, ну, что за ерунда, да, такие деньги отдаю, а уже не то. Ланза вот уже 10 лет каждый день после мытья выдает один и тот же классный результат. Волосы не только мягкие, живые, эластичные, блестящие, они еще вот как пружинка вот так вот тянутся, они эластичные. Я не знаю, как они это делают, но это действительно самая лучшая косметика, которую я только пробовала. Я не могу сказать, где точно ее заказать, потому что я всегда заказываю на разных сайтах. То там посмотрю, то там. Если есть какая-то скидка, супер предложение, я беру там. Есть несколько сайтов, где она продается, и я всегда мониторю цены, потому что я люблю экономить. Даже там 50 рублей сэкономленные для меня, ну, как бы уже не зря потраченное время. Что мне делать? Я дома сижу, какая разница? А там бывает разброс цен приличный. На многих сайтах у меня уже история покупок, и мне дают скидку клиентскую, я беру там. Если где-то супер предложение, я иду туда, поэтому посравнивайте, посмотрите. Но все, что я сегодня говорю, это касается именно моего типа волос. У всех волосы разные. Я не гарантирую, что эти шампуни подойдут для вас. Если у вас, допустим, густые, такие жесткие волосы. Но у этой косметики много серий. Можно подобрать то, что нравится вам, и использовать. Я думаю, что вам она зайдет. Особенно, если у вас осветленные волосы. Я использую из этой косметики еще вот такой спрей. Посмотрите, мой он называется. У меня здесь 2 упаковки, одна пустая, одна вот полная. Когда мы отправляемся в путешествие, я просто переливаю сюда и беру с собой в дорогу, ну, чтобы все не таскать. У меня и дома есть
И если я потеряю где-то, не страшно. После экскурсии у меня волосы спутанные, соленые. Я прежде чем их расчесать, я хорошо брызгаю вот этим вот средством, прям, знаете, так пропитываю. И потом через 5 минут только начинаю расчесывать. Аккуратно, волосок за волоском, начиная с кончиков, вот так продвигаясь выше и выше. И это действительно помогает им оставаться эластичными, не сохнуть и не отрываться. Потому что очень часто вроде тут волосы растут, а длина не прибавляется, потому что они отваливаются. И вот наша задача не допустить им отвалиться. Вот. Физик света. Еще из этой серии мне очень нравится маска для волос, вот такая синенькая. Я видела эту маску в большом таком же объеме, но я ни разу ее не могла купить, ее всегда нет в наличии, поэтому я довольствуюсь вот такой вот, здесь 200 мл, внутри такие зеленые крапинки, она очень насыщенная, очень густая, если у вас окрашены, вот осветленные именно волосы, и вы хотите блистать, то эта маска за одно использование сделает волосы просто невероятными. Я знаю, что многие голливудские звезды используют эту косметику, и действительно она стоит своих денег, она расходуется экономно, но она вот прям классная. К мытью волос у меня тоже особенный подход. Если раньше я вообще не запаривалась, вот так терла их полотенцем и пошла, то сейчас ни в коем случае. Я, во-первых, мою голову через день. Это мое правило. Что бы ни случилось, я мою через день. Ну, в редких случаях каждый день. Потому что я заметила, когда я мою волосы каждый день, они не такие живые, блестящие, эластичные, как когда я мою через день. Я думаю, это связано с тем, что вот здесь вырабатывается жир, ну вот это кожное сало, и это наш природный кондиционер, он очень полезен для волос. И если мы лишаем волосы этой нашей природной подпитки, да, кондиционера, который вырабатывает наш организм, который 100% подходит для наших волос, то это плохо, они недополучают питания. Поэтому я день мою, второй день я волосы не мою, я расчесываю, вот именно вот этот жир, я считаю его полезным для волос, напитывает мои волосы, распределяю по всей длине, обязательно прочесываю перед мытьем и потом мою голову. Это помогает не только увлажнить волосы, но и предотвращает их спутывание после мытья. Бывают такие моменты, когда мне нужно сегодня, завтра, послезавтра быть с чистой головой, то я опять же придерживаюсь своего правила и не мою все волосы. Я делаю на голове такую гульку, сначала хвост, потом гульку, и мою только переднюю часть головы. Я заметила, что жирнится именно вот этой частью лица, передние пряди, а здесь не все так страшно на следующий день. Поэтому я мою вот здесь, просто наношу немного шампуня, массирую только корни, и все, смываю, подсушиваю, и здесь у меня так, оба, объемчик, а там что сзади, там особо и не видно, под волосами тоже, поэтому такой приятный, свежий, ухоженный вид без ежедневного мытья. Перед тем, как нанести шампунь, я хорошо промачиваю волосы, чтобы они прям были полностью пропитаны водой, и волосы, и кожа головы. Наношу немного шампуня на руки, вот так вот растираю, втираю, именно массирую кожу головы, оставшуюся пену распределяю по волосам, смываю, потом второй подход, тоже это помогает лучше все промыть. Все, смываю теплой водой, потом обязательно ополаскиваю холодной водой, я люблю контрастный душ, это улучшает кровообращение, и обязательно потом я промываю волосы чистой питьевой водой из фильтра. У нас есть фильтр, из которого мы пьем воду и мы на ней готовим. И я не знаю, я вот заметила такое, если я не промываю волосы, то они какие-то тусклые, не блестят. То ли вот этот хлор, какие-то вот эти очистительные примеси оседают на волосах, то ли еще что-то, я не знаю. Вот когда я ополаскиваю питьевой водой, они как-то более блестящие, более живые. Следующий момент. Я очень люблю желатиновую маску для волос. Это стоит копейки. Ну сколько стоит желатин? Ну 12 рублей. Эту маску я узнала лет 10 назад, и я постоянно теперь ее делаю. И она может даже соревноваться с кератиновым восстановлением. Потому что, посмотрите, что такое желатин? Это, по сути, порошок, который сделан из костей, хрящей животных. Это вот тот самый строительный белок, который необходим нашим волосам. Развожу желатин в теплой воде, в какой-нибудь емкости, которая у меня специально предназначена для этой маски. Я рекомендую брать вот такой
Доктор Бейкерс, потому что он в формате порошка и очень легко растворяется в воде. Есть еще кристаллический, но он плохо растворяется, может налипнуть на волосах, все это потом засохнет, вырывать, ой, кошмар. Вот этот как порошочек, разводим в теплой воде, мешаем, добавляем 1 ложку вашей любимой маски для волос, это не обязательно должна быть Ланза, просто маска, которую вы любите. Все это смешиваем, у нас получается питательная маска. Сперва мы моем волосы шампунем, смываем, наносим эту маску, предварительно волосы хорошо отжимаем, чтобы не было воды, ну или как можно лучше отжимаем, и вот волосы наши напитываются. Я иногда даже волосы кладу в маску и вот держу, и они как будто ее пьют. На корни я не наношу, а на длину. Заматываю все в пищевую пленку, вот так вот, прям на голову, или пакет рублевый из продуктового магазина, все годится. И сверху укрываю полотенцем. Хожу так где-то 1,5 часа, потом смываю, и это супер вау-эффект. Получается, что это коллагеновая маска, волосы становятся толще. Вот я беру волосинку, смотрю на нее, и она прям такая, как будто вот в этой пленке. Действительно, вот как эффект ламинирования, только копеечный. Пойдете в салон на ламинирование, отдадите 3000, еще неизвестно, как вам сделают. А здесь как натурально, безопасно и дешево. Поэтому прям от души рекомендую всем подружкам и вам тоже рассказываю. Также раз в 3 месяца я делаю скраб из соли. Противоречивое средство, кто-то говорит, это не работает, кто-то говорит, надо делать, потому что я смотрела видео, как выглядит наша кожа головы под микроскопом. Все вот эти средства, это хорошо, но на 100% они не смываются. И вот день за днем там получается такой осадок из этих средств, который не дает коже нормально дышать. Это плохо. И я беру соль, обязательно мелкую, морскую, вот так горстку насыпаю в руку, и на влажные волосы, я это делаю прям в ванне, вот так втираю, не сильно массирую, не травмирую, не царапаю, просто вот так вот аккуратненько, она хорошо проникает к корням, и вот так вот прочищаю, смываю, ну и потом уже делаю вот это вот шампунь, бальзам, все остальное. Я не знаю, как остальные, но мне нравится. Я чувствую, как будто каждый волосок, я чувствую, они вот как-то даже шевелятся, не знаю, мне нравится вот это ощущение легкости, чистоты, тоже чистить с этим не надо, но вот раз в 3 месяца, в 4 я делаю, и мне прям нравится. Напишите, пробовали ли вы скраб из морской соли, тоже копеечное средство, говорят, что надо очищать кожу головы, я очищаю, и мне норм, поделитесь, мне интересно. Следующий момент, я заметила, как электризация губит волосы. Раньше я могла расчесывать вот так свои волосы, и они шариком, одуванчиком вот так вот у меня стояли, и я как чокнутый профессор смотрела на себя в зеркало, всех веселила, думаю, как забавно. Но, по сути, вот эти все потрескивания, это же микровзрывы в волосах. И я замечала, что мой волос похож на ус огурца. Вот знаете, когда огурец или виноград, растет у него такие усы, и у меня волос также мог на 2 части распадаться, я могла взять вот эти 2 части и разделить волос пополам. Это же кошмар. Поэтому сейчас я не допускаю электризации. Если я слышу, у меня хороший слух, хоть чуть-чуть что-то где-то потрескивает, я сразу беру вот этот спрей, у него удобный дозатор, экономный расход, наношу, жду несколько минут, когда впитается, могу на расческу брызнуть или водичкой, и только тогда расчесываю. Я не допускаю вот этой вот электрической силы, потому что после нее волосы секутся, потом ломаются, и бывают такие точки, знаете, на волосах, это тоже уже первый признак. У меня сейчас нет вообще ни одного секущегося кончика, и я считаю это достижением. Вообще, честно скажу, я не говорю, что у меня шикарные волосы, да, там как у Бейонсе или еще у кого-то, но по сравнению с тем, что раньше было, да, когда они у меня вот отвалились вот так вот все просто, я в бассейне поплавала после осветления, они позеленели, я их приводила в чувство лимоном, если волосы позеленели, вот говорят, надо лимоном. И, не знаю, то ли смена климата, то ли неудачное окрашивание, и то ли все вместе, плохой уход, и мне просто все отвалились. Вот по сравнению с тем, я считаю прогресс большой. И все это складывается из вот таких вот отдельных уходовых составляющих. Я не могу ничего выбросить.
Что еще из уходовых средств мне нравится? Мне нравится косметика Davines или Davines, еще ее называют. И я люблю их маски. После Ланзы эта косметика для меня на втором месте. У них биоразлагаемая упаковка, они заботятся об окружающей среде и следят за своим составом. У них хороший состав, и мне это нравится. Итальянская косметика, как-то ной-ной, кондиционер и маска. Вот. Посмотрите, очень питательные, насыщенные, действительно хорошо увлажняют, напитывают, я бы даже сказала, оздоравливают волосы. Как по мне, это даже какие-то лекарственные маски, имеют накопительный эффект, но все равно голливудский шик делает Ланза, но эти тоже хорошие, их легче достать. Еще из Davines мне нравится маска и кондиционер восстанавливающий для поврежденных и ломких волос, тоже хорошенький. Если эту не достать, беру вот эту. Как видите, у меня тут Ноев ковчег, у меня всего по два. У меня 2 маски, 2 шампуня, тут 2 средства, у меня 2 подсолнечных масла, 2 оливковых. Я не знаю, я человек-крот, я запасаюсь на все случаи жизни. Что бы ни произошло, если есть где-то предложение 2 по цене 1, я обязательно возьму про запас, у меня все должно быть, на всякий случай. Бывает такое, да, даже хочется с кем-то поделиться, не то, что там, рассказала про маску, да на, забери, попробуй. Ну, прикольно, когда у тебя в арсенале все есть, и не надо постоянно бегать, у меня что-то закончилось. У них еще есть 2 хваленых средства, это средство для кожи головы, практически оно у меня закончилось, но я не могу сказать, что это было что-то с чем-то. Не знаю, больше не куплю. То ли я не вижу эффекта, то ли, в принципе, его нет. Но отзывы у него были хорошие, но я особо ничего не заметила. И молочко для волос, тоже против электризации. Это термозащита. На подсушенные полотенцем волосы и перед укладкой вот можно наносить, и не повредятся волосы. Но вообще я плохо отношусь к термическим укладкам. Я не сушу волосы феном, крайне редко, может 2 раза в год, и то, если мы где-то в поездке, куда-то опаздываем, я могу немножко у корней посушить. У меня правило, я встаю за 2 часа до того, как мне куда-то надо, мою голову, потом могу гимнастику сделать, завтрак приготовить, что-то посмотреть, они высыхают естественным способом, ну и все, я выхожу. Даже сегодня я ничего не делала. Я их не выпрямляла, не сушила, они у меня, феном, они у меня просто высохли, я расчесала, вот, и готово, и пошла. И я считаю, что на каждый день нормально. Конечно, на какие-то праздники я могу накрутить там локоны или выпрямить. У меня есть Тайлер Дайсон, но это отдельная история. За год владения этим чудо-прибором я много чего узнала. Если хотите, я с вами потом поделюсь, напишите в комментариях. Там тоже, знаете, не все так однозначно. И я стараюсь не навредить волосам. Естественная сушка. Когда я сплю, я заматываю волосы в косичку. Знаете, говорят, что в косичке волосы лучше растут и меньше ломаются. То, что они меньше повреждаются, я с этим согласна. Но то, что в косе они лучше растут, не знаю. Мне кажется, это миф. Не влияет рост волос. От того, в косе это или распущенные, растут они себе растут. Но то, что они меньше ломаются, это я согласна. Следующая моя находка, которую я рекомендую всем, купила в Икее, еще когда для дома все заказывали, это шапочка, полотенце для волос. Раньше я пользовалась обычными полотенцами банными, наматываю на голову, и у меня на голове такой дом, просто замок. И я вот так поворачиваюсь, и у меня вот эта вот конструкция на голове со мной двигается. Это, во-первых, очень тяжело, ничего невозможно по дому сделать, неудобно. И я увидела такие шапочки. Мне кажется, их сейчас тоже можно заказать где-нибудь на Wildberries или на Озон. Очень удобные. Берем волосы вот так вот, наклоняем, шапочку надеваем, вот так закручиваем и резиночкой фиксируем. Все, у вас на голове вот минимум полотенца и все зафиксировано. Очень-очень классно. Особенно, когда делаете желатиновую маску, в ней же долго ходить. Под пленку, сверху вот эту шапку и во. Следующий важный момент в уходе за волосами – это расческа. Раньше я вообще не запаривалась. Главное, чтобы было, и все. А сколько миллионов волос при этом пострадает? Плевать.
Были у нас раньше массажки, массажная расческа с такими металлическими зубьями. Иногда зубья, там они были покрыты чем-то мягким, чтобы не царапать. И вот это мягкое, знаете, как на спичке вот это вот отваливалось, и просто были металлические зубья, я могла ими расчесаться и пойти. Там такой клок у меня оставался. Сейчас нет, я тут за каждый волосок переживаю, и вот уже много лет пользуюсь расческами Tangle Teezer или Tangle Tizer. Английские расчески, их изобрел очень крутой парикмахер, мужчина. Он сказал, идея создать эти расчески появилась у меня после того, как я посмотрел, как женщины беспощадно расчесывают свои волосы. В основном у массажных расчесок длинная ручка, и я сама замечала, что многие женщины, не замечая того, как они расчесывают, машут ими как мечом из стороны в сторону. Вот так. И сколько там миллионов волос при этом посыпалось, как бы не волнует. Нет, он создал расчески с маленькой ручкой. У меня, кстати, вот их две. Одна про запас, конечно же, и еще travel формат маленькая, она вообще без ручки. Этими расческами невозможно сильно махать, иначе не улетят, а грохот от их приземления еще тот. Поэтому они вот очень мягко распутывают даже самые тонкие волосы. Я не думаю, что они подойдут для густых, тяжелых, жестких волос, могут просто не прочесать. Но для тонких, вот как у меня, это просто спасение. Здесь два уровня щетинок. Одни длинные, другие короткие. Короткие прочесывают верхние волосы, а длинные проникают внутрь и прочесывают нижние волосы. Поэтому здесь к минимуму сведено воздействие на волосы. Мне очень нравится эта система, и это, по-моему, единственные расчески, которыми можно расчесывать влажные волосы. Но я все равно не расчесываю, так, слегка, и я всегда начинаю с кончиков, то есть и выше, выше, выше продвигаюсь, и обязательно потом с макушки вот этот полезный жир, так сказать, распределяю по волосам. Очень хорошие расчески. Я знаю, что есть еще крутые расчески с натуральной щетиной, японские они, что ли, или какие-то китайские, но их очень сложно достать, и я не знаю названия. Если знаете, какие-то супер мягкие расчески, какая-то щетина, то ли из конской щетины они. Ну вот я бы хотела очень узнать про них. Если знаете, то напишите в комментариях, я бы тоже их попробовала. Еще одни средства для волос, которые мне нравятся, это косметика Olaplex. Вот у меня от них кондиционер, у меня еще был шампунь, я всю серию собрала. Шампунь, кондиционер и вот такое масло для волос. Вместе круто работают, но опять же не Ланза. Хороший, ничего не говорю, но все-таки на первом месте у меня моя ланзочка. А вот это масло для волос хорошее, для кончиков, быстро приводит их в нормальный вид, если они пушатся, но у меня с ним небольшая проблемка. Я не могу понять, сколько его нужно наливать. Я либо переборщу, либо так мало, что эффекта нет. Пару раз мне удавалось действительно грамотно его нанести. В остальные разы то много налью, то мало налью. А в общем, средство хорошее. Если правильно его использовать, то можно получить хорошие живые кончики, красивые. На каждый день хорошая уходовая штучка. Кстати, еще у Daivinis есть вот такое средство, это я могу посоветовать блондинкам, у кого прям много светлых прядей или чисто прям такой холодный блонд. Это такой кондиционер, внутри он фиолетовый и не дает волосам желтеть. Частая проблема после окрашивания красиво, через 2 месяца, ну вот эта вот вода хлорированная, неправильный уход, и волосы становятся желтыми, никому это не нравится. И надо либо опять осветляться, либо тонироваться, а вот это средство поможет надолго сохранить холодный красивый блонд без желтизны, и при этом хорошо питает и восстанавливает волосы. Я только, наверное, 30% использовала, потому что у меня как-то блонд практически весь сошел, и я опять же своей ланзочкой мою, она мне очень нравится. Ну, кстати, штука хорошая, прям для осветленных волос. Нравится мне косметика Redken, ее легко достать, она практически во всех косметических крупных магазинах продается. У меня есть вот Mega Soft и экстремальное восстановление. Mega Soft мне вот очень нравится для блондинок, для осветленных тонких волос, самое то. Ну, еще взяла вот Extreme, экстремальное восстановление и увеличение упругости. Ну, в общем, они тоже хорошие. Redken классная косметика, она дешевле Ланзы, тоже хорошая,
Но это у меня получается на 4-м месте. Ланза 1, Дайвинис 2, Олаплекс 3 и Redken на 4-м месте. Но это не значит, что он плохой, я тоже очень люблю. Очень мало вообще средств, которые мне нравятся. Я перепробовала кучу средств. Бывало даже я покупала дороже, чем Ланза, и все не то. Думаешь, ну капец. Ну, средство хорошее, просто мне оно не подошло. Еще мне парикмахер посоветовала вот такой двухфазный спрей от спутывания волос, обладает антистатическим эффектом. Если Ланза дорого, то можно взять вот этот. То, что я вам сейчас рассказала, это про внешнее воздействие на волосы, как мы можем им помочь снаружи, но еще очень важно помогать им изнутри. И изнутри это, конечно же, пить достаточное количество чистой воды, правильно питаться. Я заметила, когда я питаюсь правильно, если я поела красной рыбы с гречкой, с салатом, то буквально на следующий день у меня волосы более живые, чем когда я поем тортик, пирожное, майонезные салаты. Я не знаю, как это работает, но буквально на следующий день я вижу разницу. Поэтому правильное питание полезно не только для вашего организма, но и для волос. Красная рыба, нежирные сорта рыбы, индейка, гречка, чечевица, все виды салата, овощи, фрукты. За это все волосы говорят спасибо. Сухофрукты. Поэтому я все это стараюсь включать в свой ежедневный рацион, потому что, как я уже сказала, сохранить проще, чем восстановить. Ну и это все полезно для здоровья. Следующее. Если вы поедете в Таиланд, то я настоятельно рекомендую, но если вы хотите, да, что-то сделать полезное для своих волос, пройти курс восстановления, называется Регенец. Мы когда сюда ехали, мы выкинули все коробки, чтобы они не занимали место в чемодане. Курс рассчитан на 3 месяца, и там вот такие капсулы темно-коричневого цвета, и написано Регенец. Это самый лучший комплекс для волос. Я не знаю, как они так сделали, но там идеальное соотношение витаминов и минеральных веществ для улучшения качества волос. Через 2 месяца уже заметите улучшение. Мы стараемся каждый год, когда приезжаем в Таиланд, проходить этот курс. Что-то остатки привозим сюда домой и уже здесь допиваем оставшиеся. Тоже своим подружкам привозила, всем очень нравится. Я не верю в чудодейственные средства, которые, ну, говорят, знаете, результат через неделю, недельный курс. Да что там за неделю? Не знаю, я вот сколько пила витамины всякие для волос, ни через неделю, ни через месяц от них толку не было, ни через 2, ну вот все комплексы, которые я пробовала, как по мне, то ли они у меня не усваиваются, то ли они какой-то мел, не знаю, я не почувствовала эффекта. А вот от Регенец, да, это, возможно, это средство и помогло мне быстрее отрастить волосы. Конечно, не чудо из чудес, но, по крайней мере, заметите улучшение через 2 месяца. Эффект не быстрый, но быстро бывает только в сказке. И еще одно нововведение в нашем холодильнике, сейчас я вам покажу. Специальный гость нашей программы, который тоже хочет с вами познакомиться. Что это, Света, скажете вы? Это хаш. Кто-то наверняка знает, что это такое, если не знаете, рассказываю. Это бульон, я бы даже сказала не бульон, это выварка из костей и хрящей говяжьих. Идете на базар, да, придется сходить на базар, покупайте сахарные кости говяжьи, они могут быть с мясом, могут быть без мяса, промывайте, кладете в большую кастрюлю, заливаете водой прям вровень с костями и варите 8-9 часов. Можно добавить черный перец горошком, можно лавровый лист, можно соль, немножко перца, мы еще добавляем чеснок. Это вкусно. По сути, тот же холодец, но холодец из свинины, мы не особо ее любим, а говяжий очень полезен. Сверху образуется пласт жира, нужно будет его собрать половником или ложкой, и на нем потом можно готовить еду, говорят, очень полезно. Оставшийся бульон разлить по контейнерам, мясо, если нужно добавить, если на костях было мясо, если нет, просто разлить, и в холодильник на ночь. Потом образуется вот такая желешка, дрожжачка. Это настоящий природный коллаген, по сути, вот как желатин, коллаген, который очень легко усваивается нашим организмом. Он полезен и для костей, и для связок, сухожилий, но также он полезен для кожи и волос. Мы стараемся есть его каждый день. Его можно погреть и пить как бульон, можно есть просто по ложке в день, как холодец. Если вы пробовали хаш, то напишите в комментариях, как вы его готовите, чувствуете ли вы от него эффект или нет. Вот мы реально чувствуем и родственникам его раздаем, очень-очень хорошее средство.
Ну и, конечно, хочется сказать, чего я не делаю. Я, как вы знаете, уже не сушу волосы феном каждый день. Я их не выпрямляю, я не закручиваю их плойкой, я их берегу. Я не выхожу на солнце без головного убора, потому что они очень сильно сохнут, особенно в жарких странах. Я не выхожу на улицу с мокрой головой. Я люблю делать дома маски из желатина, люблю ходить на уход, восстановление в салон где-то раз в месяц, раз в 2 месяца, подстригать кончики где-то раз в 2-3 месяца. Вот. Не сплю с мокрыми волосами. Никогда. Никогда не лягу спать, если я не прочешу волосы, потому что, как я уже сказала, у меня такие могут быть колтуны, что только выстригать. Меня в детстве что, у меня все друзья мальчишки, мы гонялись с утра до ночи, у меня вот так на голове просто шухер. Я прихожу домой, у меня тут клок, и мама по волосочку, вот это все распутывала. Сейчас Саша мне помогает распутывать, настоящий джентльмен, вот так прям по волоску. А иногда доходило до такого, что у меня просто валенок вот тут сваливался и приходилось выстригать. И знаете что, меня это вообще не колышало, а сейчас, конечно, я такого не допускаю. У меня есть седые волосы, да, к сожалению. Но их пока не так заметно, и я не спешу их закрашивать. Не знаю, многие из родственников мне говорят: «О, Света, у тебя седые волосы». Я думаю, да, уже 5 лет. Но я не бегу в салон, чтобы каждый месяц потом еще подкрашивать. Да, я их вижу, и я их принимаю, это часть меня. Куда деваться? Я стараюсь не зацикливаться на таких вещах, потому что понимаю, как устроена жизнь. Я делаю все, чтобы отсрочить там морщины или изменения в фигуре. Но если что-то появилось, целлюлит или сосудистая звездочка, я принимаю ее. Если будет возможность, я ее там как-то лазером удалю, если буду уверена в процедуре. Если нет, то нет. Я и вас призываю к тому, чтобы вы смотрели в зеркало и обращали внимание на свои достоинства. Вот если у вас большая грудь, но при этом там, да, вы считаете, что у вас лишний вес, вы бы сказали: эх, какая у меня грудь шикарная, какая попа, а не на то, что там, вот бы мне еще скинуть, то все. Потому что я заметила, что позитивные мысли, они хорошо влияют и на здоровье, и на взаимоотношения, и на карьеру, вообще на все. Будьте к себе помягче. Многие женщины к себе очень строги и становятся строги к окружающим. Я за принятие себя. Я не про то, чтобы на себя забить, есть все, что ты хочешь, валяться на диване, ничего не делать, а пусть все течет своим чередом. Нет, я за то, чтобы стараться, но не зацикливаться, любить себя и получать удовольствие в каждом дне. Конечно, все это важно, и волосы, и кожа, и ногти, и фигура, да, все это важно. Но самое главное, что мы живем на этой планете, что мы можем дышать, наслаждаться ей. И надо все-таки больше радоваться тому, что мы живем на этой чудесной планете, что у нас все хорошо. То есть акцентируйте внимание на хорошем, а со всеми трудностями женскими мы справимся с вами вместе. Если этот выпуск вам понравился, то ставьте лайки, пишите добрые комментарии, обязательно подписывайтесь на мой канал. Спасибо, что посмотрели это видео, я вас очень всех люблю. До новых встреч, пока!